Селям алейкум, сайгли достлар. Мілі байрак кунах хайрлы олсун. Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас зі святом кримсько-татарського національного прапора. Прапор кримських татар – це символ невід'ємного зв'язку із батьківщиною, символ свободи та відповідальності за свою землю. Це символ боротьби та відродження. Полотнище блакитного кольору та жовтою тамгою у куті супроводжує кожного кримського татарина протягом всього життя. Наприклад, я свій прапор беру у подорожі, він зі мною на мітингах, на святах чи на траурних подіях. Мене звати Алім Алієв. І сьогодні разом із журналісткою та істориком Гульнарою Абдулла ми поговоримо про те, що символізує національний прапор корінного народу Криму. Последние несколько лет мы видим крымско-татарский национальный флаг на разных учреждениях. Мы видим, как он объезжает весь мир. И мой первый вопрос будет к тебе. Что же символизирует флаг коренного народа Крыма? Ну, в первую очередь мы видим голубое полотно и золотую тарах-тамгу в верхнем левом углу. Голубое полотно было выбрано не случайно, потому что это все-таки древнее верование тюрков, которые они обращались к небу. Это символизирует справедливость, знак равенства, дружбы. И одноцветие, как представляет себе единство народа крымских татар. Это говорить, если вкратце. Конечно же, здесь можно много приводить примеров, почему именно был выбран именно этот цвет, потому что здесь очень один важный нюанс. У тюрков, если мы говорим о тюрках, от которых нам достался эти небесные цвета, у них они не различали, например, Мавы Кокбайрак, небесно-голубой цвет, да, на флаге, то есть у них были уже флаги, знамена, и они не различали также зеленый. Поэтому здесь у них была такая определенная, что использовали либо зеленый, либо голубой. Не было такой особой разницы, как у тюрков. Да? И поэтому, естественно, что для многих, если мы смотрим на многих тюрков-мусульман, государства сегодня, которые есть, там тот же самый Казахстан и другие, у всех используются голубые цвета. Для крымских татар это было очень важно, потому что это единение народа, что ассоциирует с собой тарах-тамга, золотая тарах-тамга. У нее очень много легенд, о которых мы потом с тобой поговорим, как минимум две, которые очень ярко проявлены в литературе, и в источниках. А сегодня нет единого мнения, что все-таки собой символизирует тарах-тамга. Некоторые видят в этом единство хана, Калги и Нуриддина, то есть хана и его наследников на трон. Но эта версия маловероятна, потому что мы знаем, что в источниках о Тарах-тамге давно писали, гораздо раньше, чем появились титулы Калги и Нуриддина. А другие видят в этом единстве три народа, которые приняли участие в этногенезе крымских татар. Эта версия также малоубедительна. Некоторые исследователи и краеведы Крыма, в частности, видят в Тарах-тамге стилизованного орла. Но все-таки большинство исследователей склоняются к тому, что Тарах-тамга это все-таки символизирует весы, знак равенства и справедливости. Гульнара, с какого момента можно считать, что сегодняшний национальный символ крымских татар, Тарах-тамга на голубом фоне, с какого момента он считается утвержденным? Принято считать, что у современного крымско-татарского флага история более давняя. И, кстати, были такие моменты, когда использовался анахронизм, когда речь шла об освободительной войне, использовался как раз-таки тот самый современный крымско-татарский флаг, который мы знаем. История есть у нашего флага, но она не такая древняя и не такая давняя, как бы хотелось на самом деле. Впервые крымско-татарский флаг в том виде, в котором мы видим сейчас, был утвержден в ноябре 2017 года. То есть в первой половине 2020 года. И естественно, что это был Курултай крымско-татарского народа. Это был первый Курултай крымско-татарского народа. И именно тогда
возникла такая идея, и нужно было, конечно, для истории и вообще для дальнейшего развития Крымской Народной Республики, которая впоследствии будет, утвердить национальные символы. И как раз-таки выбрали голубое полотно и золотую тарах-тамгу. И вот под этим знаком практически все вот эти революционные события с Курултаем, связанные в ноябре, в декабре, и прошли. То есть флаг был. Но дело в том, что этот флаг был больше утвержден и принят как гражданский, потому что еще кроме гражданского флага было принято решение, что должен быть военный и религиозный. Но, соответственно, что военный — это красное полотно с золотой тарах-тамгой, и религиозное — это зеленое полотно с тарах-тамгой. Более того, за 11 ноября 1917 года вышла статья в газете «Милет». Автором был археолог крымско-татарский Осман Акчокраклы, который писал как раз-таки статью о истории национального флага. И здесь в данном случае ученый пытался объяснить символы, почему именно был выбран голубой и почему тарах-тамга. То есть эта статья есть, она есть в свободном доступе, ее может почитать каждый, очень интересная, но здесь больше делался упор больше в исламскую сторону. Да? И вот тогда как раз-таки, в общем, под этим знаменем все активно использовали гражданский флаг голубой с тарах-тамгой. Но дело в том, что впоследствии, по результатам Курултая, была создана крымско-татарское правительство, была создана директория. И как раз-таки писалась уже первая крымско-татарская конституция. Крымско-татарские основные законы, они состояли из 18 статей. И здесь вот как раз-таки сложился тот самый нюанс, что ни в одной статье Конституции крымских татар не указаны национальные символы. Ни флаг, ни герб, ни гимн. Забыли? Наверное, все-таки как-то не учли, потому что если верить статье, которая вышла в «Голос татар» за 17-й год, вот там как раз-таки и говорилось о том, что принимали Конституцию достаточно как бы бурно, горячо, обсуждали все нюансы, да, и поэтому, может быть, можно допустить такую мысль, просто не учли этот момент, что это очень важно определить именно наши национальные символы. Но, тем не менее, как бы флаг уже был, но вопрос оставался с ним открыт, к сожалению. То есть он формально еще не был утвержден до конца. В 2017 году, в ноябре 2017 года, формально флаг не был утвержден как национальный и государственный в том числе. Спустя несколько лет, это случилось в 1919 году, события нам все известны, что происходило на тот момент в Крыму, это и оккупация немецкая, и, как говорили тогда, интервенция. Но дело в том, что как раз на тот момент было уже крымско-татарское парламентское бюро, которое приняло решение о статусе национальной автономии крымских татар. И уже тогда в документе Национального бюро, в общем-то, и был учтен, официально было внесено изменение, официально был утвержден крымско-татарский флаг, голубое полотно с золотой тарах-тамгой как национальный флаг крымских татар. И потом, если продолжить и вспомнить, то 91 год. 30 июня 1991 год, второй Курултай крымских татар уже в свободном Крыму, в принципе, на тот момент, было принято решение, что как раз-таки вот тот флаг, голубое полотно и золотая тарах-тамга должны быть нашими национальными символами. Удивительно было узнать для меня, например, что современный вид крымско-татарского флага пришел к нам лишь с 20 века. То напрашивается абсолютно логический вопрос, что же было в Крымском ханстве? В первую очередь, когда Крымское ханство образовалось в 15 веке, оно стало наследницей Великой империи чингизитов. И от Чингисхана, первому крымскому хану Хаджи Гераю, перешел его родовой санджак-шериф Харуквь, которая которая возвышалась над шатром великого хакана. К сожалению, те письменные источники, которые до нас дошли, они описывают о том, что это уже было тогда временем изношенное полотно, и его брали только во время военных походов. И его раскрывали, читали молитву, чтобы была битва благополучная, и поход состоялся благополучный. То есть практически перед битвами его разворачивали. И он хранился также у имамов.
Эта хоругвь присутствовала практически до самого конца существования Крымского ханства. Ее бережно хранили как реликвию. Но, тем не менее, у самих крымских ханов, потому что это в основном у всех был один и тот же флаг, было знамя. Оно представляло собой, и мы его прекрасно видим сегодня на миниатюрах, которые дошли до нас, это красно-черное знамя, покрытое, вышитое сурами из Корана. То есть, естественно, что красный символизирует у нас цвет войны, цвет победы, а черный он больше пришел с исламского мира, то есть есть определенная скорбь, которая, естественно, что в этом походе кто-то погибнет. Но, тем не менее, как трактовали для себя крымские татары ханского периода, ну, мы можем только предполагать сегодня, да, может быть, они что-то иное видели, но, тем не менее, как бы источники указывают именно вот на вот эти цвета и символы этих цветов. Что касается личных карт, мы прекрасно понимаем, что несмотря на то, как бы парадоксально Крымское ханство не было могущественным государством, регулярной армии в Крымском ханстве не было, и армия собиралась только тогда, когда крымский хан объявлял начало военных походов. И здесь в данном случае единственным исключением была Крымская гвардия. У Крымского хана была своя гвардия, капы, кулу, у которых точно так же были свои знамена. Их определяли, это был белый бунчук, конский хвост или тук, как его еще называли в Крымском ханстве, и свой флаг. Он был красно-зеленого цвета. Если мы сегодня обратим внимание на миниатюры, которые до нас дошли, в основном это были красные, черные, желтые и зеленые в основном знамена, и они еще, в принципе, в разные конфигурации были. Естественно, что они были все вышиты сурами из Корана, но в основном это были не прямоугольные флаги, как нам принято сегодня видеть, это были больше треугольные флаги. Некоторые были вообще разрезаны посередине, напоминали так своеобразный ласточкин хвост. Это был свой ориентир, потому что не только у крымского хана, но и его наследников на трон, Калги Нуриддина, а также у крымской аристократии, у всех были свои знамена и флаги. И, как пишет Ивлия Челеби, османский путешественник, который принимал участие в походе крымского хана Мухаммеда Герая IV Софу в 1657 году, он пишет о том, что в принципе вот цвета были не принципиальные, потому что мы знаем, что, например, у нагайцев Северного Причерноморья, это Буджак, Едисан, Едичкул, Джумбулук, они в основном применяли желтые и белые флаги. Но Ивлия Челеби, как я уже сказала, упоминает о том, что это были не принципиальные цвета. То есть любое подразделение, любой бей, который вел за собой свою конницу, они выбирали свой определенный цвет и знамена, под которыми им, как бы казалось, лучше было бы идти, и они верили в это. Естественно, что стяг для воинов Крымского ханства, он знаменовал победу, он поднимал воинский дух и тому подобное. И только на одной гравюре, принадлежавшей авторству Ивлия Субхи, мы видим, что в армии крымского хана Бурагази Герая его бей наравне с красными, желтыми, черными знаменами держат и голубые знамена. Но в данном случае эта гравюра повествует о том, что встречаются главы двух государств, Крымского ханства и Османской империи. То есть крымский хан шел навстречу своему союзнику, другу, родственнику дальнему османскому султану. То есть то, что сегодня мы не видим голубых знамен на гравюрах, в военных походах, да, например, изображающих голубой цвет, это не говорит, что голубой не использовали. И поэтому здесь можно сделать предположение другое, что голубые знамена все-таки использовали на других мероприятиях, которые проходили в Крымском ханстве. Избрание крымского хана на трон, да, возвращение наследников из Черкесии, где они воспитывались, и это всегда сопровождалось торжествами, либо какие-либо другие церемонии, которые проходили в Крымском ханстве. Возможно, именно в других случаях и использовалось голубое знамя, потому что, как мы уже говорили ранее, для тюрков голубой цвет это был священный цвет, цвет мира, спокойствия, благополучия. И еще можно сказать, что главное, что, естественно, здесь еще иерархия была определенная в качестве флага. То есть не только в форме его, в полотне, как он был, а, например, у крымского хана он был шелковый, у других он был из других материалов и тому подобное. Здесь я предлагаю прерваться и посмотреть видеоистории наших читателей, подписчиков страницы Крымского дома и Крымсос относительно их переживаний
их историй о крымстарском национальном флаге. Селам алейкум. Қырым ев пек яхшы бір флешмоб башлады, байрақ күніне бағышланған, ве мен де бұл флешмобны десеклемеге қол тұтмаға естедім. Көргеніңіз кібі мені омузларымда мені ең сүйемелі байрағым ве бұл байрағының қысқа бір тарихыны айтмаға сізге де істейім. Бұл байрақ Қырымдан келді ве Қырымда да бұтын анда олған тедбірлерде иштирак етті менен бері ве әр вақыт шымдықы дайын мені арқамдан қожақлап менің янымда еді. Мен Киевке көшкен соң, Киевте өз фаалиетімді башлаған соң, мында да бір чоқ тедбірлерде де бұл байрақ иштирак етті. Байрақ күніне бағышланған 4 жылдан берлі тедбірлерде менен бері бұл байрағым керчектен де мен үшін бұйық дегерлі бір шейдір. Көргеніңіз кібі мұнда тешчіклер білі бар, бұл байрақ бір қаш ерлерге асылы еді, машина үстінде жүрді ве умут етем ки да чоқ бір тедбірлерде менің янымда олacak. Асылы Қырым татар байрағы менің үшін недір? Қырым татар байрағы менің үшін біріншіден бұл азатлықның тимсалыдыр ве бұтын Қырым татар миллеті үшін керчектен де бұйық бір емет алған, Қырым татар миллетінің аятында бұйық бір емет алған бір шейдір мен берлесем. Нуман Челебиджихан құрылтай вақтында дегер құрылтай делегатларымен бері бұл байрақны милли байрақ оларақ белгіледі. Ве мен умут етем ки біз оның кеби инсанлармен да көрішерміз ве оның кеби инсанларға айт олмаға тырышармыз. Оның үшін достлар керчектенде бұл әнде 10-шы байрақ күніне осымыздың байрақларымызны көтерейік ве керчектенде бұдың дүнияға ос шан шуретімізні көстерейік. Біздің байрағымыз соңғы еллар керчектенде бұтын дүнияға белі олды ве бұтын дүнияда ве чоқ бір мемлекетлерде сият етті біле. Оның үшін сізлерге де ярын, егер сіз бұл видеоны айны 26 июньде бақсаңыз, бүгін демек өз байрақларыңызны көтеріңіз, бұтын дүнияға кім олғаныңызны білдіртің ве керчектенде Қырым татар миллетінің шан шуретіні көтермеге тырышыңыз. Сау олыңыз. Селам алейкум, урметлі ветандашларам. Усіх вітаю, шановні друзі, співвітчизники. Хочу долучитися до акції Байрақ Куну і розповісти саме про мій прапор. Як ви бачите на моєму прапорі, ви бачите підписи. Це підписи, автографи кращих синів наших народів. Це підписи бійців, які продовжують боронити нашу Україну на сході проти російської агресії. І хочу сказати, що я, як колишній політв'язень Кремля, для мене існують 3 категорії людей, яких я буду підтримувати до кінця свого життя. Це є бійці нашої країни, які, ризикуючи своїм життям, роблять надзвичайні речі. Та саме волонтери, які підтримують наших бійців, звичайні люди, які роблять надзвичайні речі, і саме політв'язні Кремля, більшість з яких знаходяться у полоні Російської Федерації. І хочу сказати, що на моєму прапорі ще є портрет першого муфтія кримсько-татарського народу Номана Челебіджихана, який є засновником кримсько-татарського гімну «Антиткенмен». Я поклявся і хочу сказати, що саме мій прапор поїде одним з перших вільний Крим та буде висіти в музеї деокупації Криму. Тому, іншаллах, цей день ми наближаємо як можемо. Пишаюсь знайомством з усіма вами і долучайтеся завтра до Дня кримсько-татарського прапору, який буде проводитися спочатку вулиці Хрещатик, потім з величезним прапором ми будемо рушати до Майдану Незалежності. Цілую руки нашим старикам з Кримом у серці. Крым yüreğimde, hepsinizin seviyem, hürmet ederim. Селям алейкум, достлар! Доброго дня, друзья! Меня зовут Сусана Блевит, и сегодня я рассказываю историю своего флага. Куда бы я ни ездила, я везде вожу свой флаг с собой.
и записываю города, в которых он был. Первый город – это мой любимый, город Киев. Также флаг был в городах Турции, Германии и Польши. Идею, чтобы записывать города, в которых был мой флаг, я любезно позаимствовала у своего друга Искендера, Искендер Селям. Также я безумный фанат группы «Океан Эльзы» и вожу свой флаг на каждый их концерт. На последнем концерте, когда я была, помощница Святослава Вакарчука попросила мой флаг для того, чтобы Святослав вышел с ним на сцену и рассказал про крымских татар. Мой флаг забрали, но не вернули. Это был удар, потому что этот флаг для меня очень ценен. И только на следующее утро его помощница написала мне, куда я должна подъехать и забрать свой флаг. И как я была приятно удивлена, когда увидела, что он оставил свой автограф и дописал сам ОЭ-360, так назывался этот концерт. Я бы хотел рассказать небольшую историю об этом флаге, который очень дорог для меня. Этот флаг в 2014 году нам передала Юлия Красиленко, наш большой друг. Этот флаг развивался вместе с украинским флагом над горисполкомом, зданием горисполкома в городе Судаке. Этот флаг участвовал в нескольких выставках, непосредственно в 2014 году в музее Ивана Гончара, которая была посвящена протестной акции несогласия с тем, что происходило в нашей стране. Этот флаг выезжал за рубеж и был участником выставки в Совете Европы. Я всех поздравляю сегодня нас с этим большим праздником, с национальным флагом. Спасибо всем большое. Давай вернемся к началу нашего разговора, когда ты обещала рассказать легенду. Тем более у нас в нашей культуре их достаточно много. И какие же легенды относительно крымско-татарского флага, относительно тамги присутствуют сегодня? Тамга – это всегда для тюркских народов был определенный знак, да? И тамга была у каждого рода, и мы сегодня это можем наблюдать даже на надмогильных камнях, которые в основном были найдены еще в догераевскую эпоху на полуострове, где не было ни дат, ни имен, но была тамга, и все знали, что человек относится к тому или иному роду. И ей метили и скот, и утварь, и драгоценности и тому подобное, и тамга могла быть в любой форме абсолютно. Это могли быть простейшие геометрические фигуры, могли быть буквы, там тотемные животные, все что угодно. И естественно же, что у крымских ханов, у гераев была своя тамга. Классическая версия, что Тарах Тамга досталась крымскому хану Хаджи Гераю от первого сына Чингисхана Джучи. И здесь, конечно же, идем уже ближе к легенде, потому что на самом деле, скорее всего, историки считают, что тамга появилась на рубеже 12-13 века. Тарах Тамга, ту, которую мы сегодня знаем. Ну, конечно, в каком-то видоизмененном виде, но приблизительно в том самом, в котором мы сегодня видим ее на флаге национальном, она появилась как раз-таки вот ближе к 13 веку, да, на рубеже 12-13 веков. Но, тем не менее, не обошлось здесь, как говорились уже несколько раз, без легенды. И историк 17 века Абдуль-Гази в своей книге «История о тюрках» написал, в принципе, записал туда эту легенду. И он говорит о том, что была такая почтенная, уважаемая дама монгольская Алангуа, которая спустя некоторое время после смерти своего мужа якобы чудесным образом зачала от небесного посетителя, который приходил к ней в сиянии померанцевого золотого света. И через 9 месяцев она родила 3 сыновей, одним из которых был Бодунчар. И именно к Бодунчару свою родословную генеалогию относит Ясугей Богатур, это отец Чингисхана. То есть и с этого времени они как бы считаются, там, почитают, да, и Алангуа как прародительницу, и как бы понятно, что к ней якобы приходил бог неба тюрков, которых читали тюрки, бог неба Тенгри. Но, конечно же, даже в X веке монголы скептически относились к рассказам Алангуа, потому что поверить в непорочное зачатие было достаточно трудно. Но вот, как пишет Абдуль-Гази, он говорит о том, что с этого времени как раз-таки и считались 3 рода, которые пошли от 3 сыновей Алангуа, как божественные, которые имели непосредственное отношение к богу неба Тенгри, естественно, в золотом сиянии. Вот. В принципе, далее, когда говорит автор вот этой вот легенды Абдуль-Гази, он говорит о том, что Тарах Тамга больше напоминает гребень, которым якобы потомки Ясугея Богатура
причесывали конфликты внутри своего народа, если таковые возникали. Но ни одного свидетельства на сегодняшний день нет о том, что Тарах Тамга имеет какое-либо отношение к гребню. Вот. Ну, это опять-таки всего лишь красивая легенда, и эта красивая легенда очень похожа на другую, которая уже происходит не с монгольских степей, а из самого Крыма. И здесь есть книга, энциклопедия крымских древностей, в которых очень подробно описаны и изображены, есть изображения, сохранились, родовые знаки боспорских царей. И вот здесь как раз-таки родовые знаки боспорских царей, особенно династии понтийских хатанидов, очень похожи на сегодняшнюю тамгу династии Гераев. Да. И особенно тамга, которая родовой знак царицы Динамии, это внучка знаменитого царя Митридата Евпатора. И вот как раз-таки монеты, которые выпускались в период ее правления в Пантикопее, как раз-таки очень похожи на сегодняшнюю современную Тарах-тамгу. Но, конечно же, и здесь не обошлось без легенды, которую уже описывает Геродот, и говорит о том, что на самом деле вот как раз-таки три рода пошли. На этот раз в роли отца уже выступает мифический персонаж Геракл, чей культ был очень распространен в античные времена на Крымском полуострове, а матерью таврская богиня Апа. И якобы от этого брака, от этого союза родились 3 сына, которые впоследствии, один из них и стал родоначальником боспорских царей. То есть боспорские цари вели свое именно, они не пришлые, они были местного происхождения, и со временем, конечно же, вот у них были распространены вот эти тамгообразные знаки, и, конечно, со временем, ну, они видоизменялись, но тем не менее они очень походили как раз-таки на современную тамгу крымских ханов. Как на самом деле было сегодня, ну, остается только догадываться. Но тем не менее красивые легенды сегодня существуют, они есть, и мы не можем утверждать, на самом деле было так или не так, но тем не менее, как мы уже говорили о том, что Тарах Тамга все-таки это больше, ну, как многие исследователи склоняются к тому, что это все-таки весы и знак равенства. Вот. Но о том, что все-таки это 3 единства, это герб, это трезубец, да, тамгообразный, ну, спорить не приходится. Чухсал, Гульнара, за такую увлекательную и познавательную беседу. Я, например, очень многое открыл для себя нового. Мы поговорили с тобой о истории нашего флага, о легендах также. Да? И я бы хотел закончить нашу беседу строками современной крымско-татарской поэтессы Сиаре Кокче, которую она написала буквально на днях. «Біркунь олар яд байраклар, кечмішке батар, мавы көкте алтын тамга ілтирап янар». Я теж сподіваюся, що якомога скорше кримсько-татарський прапор буде сяяти та буде розвиватись на рідній, вільній землі корінного народу Криму.